Господь, мы благодарим Тебя за это служение сегодня. Спасибо, что Ты будешь говорить нам. Спасибо за Твое Слово, которое живо и действенно. Яви это Слово нам сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Как мне прорваться? Как вам прорваться в новом году? Я хочу делать сегодня интерактивный опрос, тренинг такой. Моя проповедь сегодня будет в виде тренинга. Как прорваться вам, чтобы практически и наглядно показать вам, что есть формулы, которые могут помочь подсказывать вам и помочь вам, что прорваться в жизнь это реально, прорваться в этом году реально. Есть реальные шансы для всех нас, чтобы прорваться вперед в наших делах, в наших работах, в наших служениях, в нашем бизнесе. Поэтому я буду давать эти идеи и формулы, чтобы подсказывать вам, чтобы вы убедились в том, что это реально, это не есть невозможно, это нормально. Во-первых, принцип. По какому принципу я это буду проводить? Принцип есть такой. Все, я последние 2-3 дня размышляю об этом. Я знаю этот принцип, но я глубже и глубже думаю об этом, что все в этом мире работает по закону. Бог поставил все. Бог создал все в этом мире, да? Не на небе, но и на небе тоже. Но особенно в планете Земля. Бог все закончил его творение за 6 дней. И после того, как он все сотворил, он поставил весь мир, который мы видим. Вот это земной шар, и особенно вот эта планета Земля, поставил его и подчинил законам, определенным законам. Мир правится законами. Земля правится определенными правилами и законами. Допустим, есть законы чисто научные, как, допустим, закон притяжения, допустим. Есть законы чисто общественной среды, или как называется, окружающей среды, экологической. Допустим, что нельзя палить лес, или это самое, а то это будет всем нам минус, это будет плохо. Кислорода не будет. То есть законы биологического развития, что чтобы жить, надо кушать. Есть законы, все под законом. Все Бог поставил, чтобы функционировало. Есть законы духовного мира. Допустим, если хочешь жить долго, почитай Саймат. Или если законы духа, если посеешь, ты пожнешь. Если посеешь, пожнешь, это даже законы, Библия говорит, что это больше похоже даже на законы натуры, естественные законы, как природы, как закон природы. Сеешь, жнешь, это закон природы. Это дух тут не пришел, и Бог тут даже не пришел. Ты можешь быть неверующим, но если ты будешь подчиняться этим законам, будет работать для тебя. Написано точно как лето и зима не может прекратиться, так же и закон сеяния и жатвы. То есть летом и зимой это тоже есть определенный закон. То есть и то, и другое это закон природы. И то есть разные виды законов. Итак, если мы хотим функционировать эффективно на планете Земля, нам нужно понять, какие законы за это ответственны. Поэтому, допустим, мы говорим, если богатые люди, не хорошие люди становятся богатыми, и не плохие люди становятся бедными. Почему так? Почему некоторые бедные люди, плохие люди становятся богатыми, а некоторые хорошие люди становятся бедными? Почему не так, что автоматом хороший человек должен быть богатым, или плохой человек должен быть бедным? Почему не автоматом? А потому что это параллельные линии, которые не перекликаются. Чтобы быть богатым, это не зависит, ты хороший или ты плохой. Чтобы быть богатым, надо знать законы денег. То есть это тоже определенные законы. То есть богатство подчиняется определенным законам. Да, один из них, чтобы иметь долгосрочного или
долгого прошлого богатства, конечно же, надо быть хорошим. Но это уже совсем другой закон. То есть все руководствуется и правится законом. Закон правит миром. Законы правит миром. Почему? Бог поставил все по законам. Допустим, когда Бог создал нас и вообще начали иметь отношения с людьми, что Он сделал? Он дал людям законы, заповеди. Что такое заповеди? Это те же самые законы. Это те же самые законы, чтобы мы поняли. Допустим, есть законы биологии, тела, законы тела. Бог, человек составляет из 3 частей, да? Человек есть составные части из 3 частей. Бог дал законы во всей этой сфере жизни. Бог дал людям в Ветхом Завете, если вы будете читать, законы относительно что кушать и что не кушать. Почему это нужно для людей? Потому что Он хотел, чтобы еврейский народ, его народ, чтобы они жили здоровый образ жизни. Он хотел, чтобы, допустим, Он говорит, не кушайте свиней, не кушайте какие-то еще животные такие. И не потому что нельзя кушать их, а потому что Он хочет сохранить их здоровые. Допустим, потом я только что это обнаружил. Я был пастором только 2 года назад. Я обнаружил некоторые вещи. Почему Бог так говорит нельзя. И врачи это знают. Почему нельзя кушать некоторые вещи. Сейчас мы все кушаем по благословению. Но все равно желательно послушаться. Почему? Потому что если Бог тогда говорит, значит какой-то вред в этом есть. Допустим, когда я был в Закарпатье на санатории, я прямо сейчас, на этой неделе, сейчас нахожусь в санатории, между прочим, лечусь. И вы знаете, какое у меня, не лечение, а какой санаторий, ну, лечение, да, курс лечения. Как? Профилактики, какой я сейчас прохожу. Я провожу профилактики по очищению сосудов. Вы знаете, от чего? От жира, оказывается. Потому что, как это называется? Алексерин, у меня повышенный алексерин. А вы знаете, что мне сказали врачи? Надо поменьше свину кушать. Оказывается, что Бог был прав. А я думал, что ничего страшного, надо просто благословлять, и все в порядке. Оказывается, что не важно, кто нарушает правила. Даже если это пастор Сандей, надо все равно платить. То есть все имеет, как вам сказать, то есть это были законы, которые Бог тогда дал. Некоторые законы другие, которые в Ветхом Завете мы читаем, Бог, допустим, говорит, не женись на своего брата, или или за свою сестру, или родные люди нельзя, кровосмешение не должно быть, не блуди, не измени жену, не измени мужа и так далее. Мы думаем, это ради Бога, потому что это его закон. Нет, это потому что Он понимает, что это нас убивает. Вот, допустим, Он говорит, возмездие за грех – это смерть. Люди, которые грешили вот так, Библия. Допустим, Давид подумал, но я Есар, какая разница, Бог меня любит, я человек по сердцу Богу. Он действительно человек по сердцу Богу. Мне все позволено, тем более все граждане страны, они мои граждане, они мои подчиненные. Все граждане страны, они моя собственность. Тогда было считалось так. Могу взять любую жену, даже если это жена чужого человека. Он пошел и сделал, молодец. Но даже несмотря на то, что он любимый у Бога, что он человек по сердцу Бога, и то Бог не мог ничего поделать, последствия должны последовать. И последствия так пошли, что он уже умолял Бога, чтобы Бог его убрал вообще, собрал его с жизни. Как это? Потому что законы, когда они нарушаются, они имеют последствия. Законы, когда они начинаются, почему законы были вообще созданы? Потому что Бог знает наше устройство. Бог знает наше внутреннее устройство. Бог знает наше устройство тела. Поэтому Он говорит, что много жира, много свинья будет вредно для тебя. Он знает устройство тела. Бог знает устройство души, эмоций, чувства. Поэтому Он знает, какие законы, какие вещи нежелательно вам приступить. Потому что они вас уничтожат. Поэтому Он, чтобы вас избавить от этих последствий, Он ставит закон, дает законы. Послушайтесь, и вы сохранены будете. Живите по этим законам, и вы будете живы будете. Но
нарушайте эти законы, те последствия, от которых я хотел вас избавить, начнут достигать вас. Также и есть духовные законы. Поэтому, почему я веду в этом году? Как нам получить прорыв в этом году? Эта проповедь будет практически, как я уже сказал, и оно будет такой наглядно, аналитически, надо будет отвечать на то, как я сказал, будет как тренинг такой. Во-первых, первое задание. Нужно понять, то есть принцип, я уже сказал, принцип все действует по закону. Мир движется и существует по определенным правилам и законам. Итак, первое задание, надо выяснить, надо исследовать себя, какие моменты в вашей жизни были удачи, и каким законам вы повиновались. Что вы делали? Что вы правильно делали? Какие принципы вы соблюдили? Так? И каким образом эти принципы сработались в вашу пользу? Или, допустим, давайте возьмем общее положение. Давайте оценим второе задание. Оцените, пожалуйста, ваше нынешнее состояние. Ставьте себе оценку. Как вы оцениваете себе? Успешная жизнь сейчас? Или средняя жизнь? Или низкая жизнь? Можно говорить материальная, общечеловеческое, процветание, или счастье, счастливый, радостный. То есть как вы оцениваете, особенно планы того, к чему вы стремитесь в жизни вообще, куда вы идете, даже не сравнивая с другими людьми, а сравнивая со своей собственной судьбой. На каком сейчас стадии вы находитесь? Успешно, высокая, средняя или низкая уровень успеха. Так, исходя из того результата, который у вас получились, ответим на вопрос, что вас привело к этому состоянию. Потому что то, что мы имеем сегодня, это еще один принцип, который уточняет вам. Все, что вы есть сегодня, есть результат того, что вы делали вчера, или то, что вы не делали вчера. Те законам, которые вы послушали вчера, или те законы, которые вы не послушали вчера. Оно есть результат, оно привело вас к тем результатам, которые вы сегодня имеете. Более подробно, если более четче, помочь вам изъяснить этот вопрос. То есть, какие были ваши поступки последние годы, 10 лет, 20 лет, с детства, что вы изучали, где вы как жили. Это вот и есть результат того, что вы сейчас имеете. Какие ваши были действия, которые ответственны и привели вас к тому месту, где вы сейчас находитесь. Пишите подробно все, что я говорю. Эти вопросы, они интерактивные, они нужны, чтобы Какие были у вас, допустим, состояние здоровья, возьмем. Какие у вас были привычки, не только здоровья, или зависимости, или хорошие, или плохие. Если вы, допустим, оцениваете свою жизнь как отличная, класс. Значит, какие были привычки, которые ответственны за тем отличным результатом, который вы имеете. Что вы делали постоянно? Что такое привычки? Привычки могут быть хорошие, не только плохие. То есть, что вы постоянно делали, которые может быть ответственны за тем результатом, который сейчас вы имеете. Какие были действия какие-то, которые вы сделали? Допустим, действия. Вы сейчас находитесь здесь сегодня, потому что вы покаялись, или вы пришли к Богу. Это есть определенное действие. Но если говорить о социальном плане или финансовом состоянии, какие действия вы предпринимали или не предпринимали, почему вы сейчас находитесь, которое привело вас к такому состоянию финансового, которое сейчас находитесь? Или вообще в другие сферы вашей жизни, как вы себя оцениваете? Духовно и вообще рост, успех, все. Следующий вопрос. Какие ценности присутствовали в вашей жизни и помогли вам прийти к этому состоянию? Или же наоборот, какие ценности не было в вашей жизни?
что вас привело к этому состоянию. Давайте начнем с пастором Босе. Я ее лучше вас знаю. Допустим, возьмем мою жену как пример. Так, она сейчас кто? Пастор Центральной Церкви, жена пастора Сандей. Что пастор, мать трое детей и так далее. Я не знаю, какую оценку она себе ставит. Но как это бы не было, ей 32 года, будет 33 Иисуса возраст в этом году. И за это время, вот она есть, кто она есть. Во-первых, нельзя отрицать того, что она здесь сидит сейчас, благодаря во многом, что она есть жена пастора Сандей. Значит так, зачем клопать? Не об этом сейчас говорим. Как она смогла выйти? Почему она именно стала женой пастора Сандей? Было много девушек, наверное, в ее поколении, когда пастор Сандей не был женат. Почему все равно пастор Сандей женился на нее? Что-то она делала. Может быть, она сохранила себя. Может быть, она жила по каким-то принципам или ценностям. Может быть, что-то содействовало это. Так? И нужно, вот это такие примеры, я говорю. Допустим, мало того, что она жена пастора Сандей, можно быть женой пастора Сандей и на этом остановиться. И не быть пастором Центральной Церкви или англоязычной церкви или кем-то еще быть. Просто жена пастора Сандей, все. А я знаю таких жен великих людей, которые такие жены счастливые, такие, они замужем за великих людей. Но все, это их все вещи достижения. И сидят несчастливые, и, все, проходят годы. И пропадают, короче. Почему Босе могла выйти только с этого, не просто за спиной мужа стоит теперь, а еще сама является личностью? Вы думаете, что она стала пастором только потому, что она жена пастора Сандей? Я думаю, что пастор Бося зарекомендовала себя порядочным человеком и достойным этой чести. Тем, что она была предана, она росла духовно, она занималась детьми, и параллельно она еще училась в институте. Она вкладывала себя в то, во что могла на данный период времени. Если она была мамой, значит мама. Если она училась, значит она училась. То есть полностью отдаваться тому, чем ты занят. И это определяет успех. Но почему именно она стала пастором Центральной Церкви? Если мы говорим, что не из-за того, что она жена пастора, значит, она какие-то принципы придерживала, что-то правильно делала. Как? Бог всегда находит верных Ему. То есть она где-то была верна, значит. Значит, теперь подумайте о себе. Допустим, мы не возьмем Боса сейчас, да? Возьмем вас. Теперь возьмите эти все пункты, которые я говорил. Надо было их написать вертикально так, эти все пункты. И потом отвечать себе. Вот я вижу одну девушку здесь, симпатичную, она боится, что к ней я иду, но я к ней иду. Я хочу, чтобы вы взяли эти все пункты, станьте. Я хочу, чтобы вы взяли эти все пункты, размерили их на себе. Но только не лукавьте нам, да? Скажите нам, какое состояние вы находитесь в семейной жизни, бизнес, в финансовой жизни, духовной жизни и в другой сфере вашей жизни. И как вы оцениваете себя, если мы будем считать баллы до 5. От 2 до 5 баллов. Но я думаю, что... Сначала общую картину нарисуйте нам, как вы поняли. Я замужем, детей пока нет. Занимаюсь бизнесом, в духовной сфере хожу в домашнюю группу, хожу в центральную церковь, свою группу еще не начала. Значит, общая оценка, я думаю, если от 2 до 5, это 3 я бы себе поставила, потому что, честно, то, к чему я стремлюсь, еще далеко.
молодец, она правильно поняла, что она сравнивает себя не с кем-то, А с моей целью. со своей целью Да, в классе. да. Это очень правильный поступок. Теперь расширить, Теперь да? расширить. Значит, какие моменты в моей жизни были успешными, да, какие-то. Бизнесом я начала заниматься год назад, где-то год и 3 месяца, и за это время достаточно быстро меня Бог поднял. Я занялась Мэри Кей, и за год я стала старшим лидером. То есть уже стала лидером и выпустила дочернего. Это не может быть. Да, может. Но это только благодаря Это Богу. фантастика. Вот. На самом деле это быстро. Следующий вопрос тут же. По каким, что вы делали, какие были ценности, какие были принципы, каким законам вы послушались, что вы смогли достичь такой результат. Это невозможный результат. Это слишком, это фантастика. Ну, я думаю, что какие были каждый может. законы? Нет, вы должны сказать нам. Законы послушания. То, что вы учите всегда. То есть Нет, вы определите их. Трудолюбие. трудолюбие, обучение. Но сами скажите нам, что. Конкретно, вот, например... Все отвечайте, всем, пожалуйста, конспектируйте эти вещи, потому что всем нам помогут. Несмотря на то, что я считала, что очень многие вещи уже знаю, имела опыт в разных сферах работы, но придя сюда, мне казались вещи, очень многие вещи, которым тут обучали, банальными, что я их уже знаю. Но я начала что-то делать, вижу, не получается. Я поняла, что надо смириться и делать то, что мне говорят. То есть, если есть определенное правило в бизнесе или в работе, в учебе, где бы вы ни находились, жили в семье, в духовной жизни, я уже это поняла, то нужно просто быть в послушании и начать их делать, какими бы банальными они ни казались. Правила. Правила. Ты можешь знать правила, Но не делать их. но не делать их. Да. И пока ты не начнешь делать их, результата не будет. жить по них, не будет результата. Она говорила очень, очень разумная вещь. Она говорила, они говорили, эти люди в этой фирме, говорили все, что она уже знала. Но она потом говорила, балансированно, что хорошо, я знаю все, что говорят Да. мне, но я вот не имею результата. Почему-то, несмотря на то, что я знаю, пока я не начала Делать это. То есть, это золотое правило. Благословение в жизнь приходит не к тому, кто знает правила, а к тому, кто исполняет правила. Все дети Израилевы знали 10 заповедей. И все равно умерли многие в пустыне. Благословение в жизнь приходит. Пишите это важно. Благословение в жизнь приходит не к тем, кто знает правила или эти законы, а кто их исполняет. Следующее. Оцените ваше нынешнее состояние. Но я все равно оцениваю на 3, даже в бизнесе. Почему? Потому что нет еще тех целей, результата, которого я бы хотела на сегодняшний день. Но я спокойно к этому отношусь, сравнительно спокойно, потому что, опять же, не нужно сравнивать себя с другими, а нужно сравнивать себя с твоей целью. И поэтому я понимаю, что на нынешнем этапе это нормально, и что мне надо еще больше приложить усилия, чтобы достичь того результата, которого я хочу. И с учетом временной срок, Да. может быть, да, вы еще не стали тем, кем вы должны были стать, или куда вы хотите прийти. Это из-за того, что вы поздно вступили в это место, Да, сейчас, где вы совершенно находитесь. Так? И если бы вы этим начали заниматься 10 лет тому назад... Я бы уже была точно ведущим национальным лидером. И миллионером, 100%. Вот, потому я и говорю, что все имеет значение. Что мы делали вчера, определяет, что мы имеем сегодня. И то, чего мы не делали вчера, тоже влияет на то, где мы находимся сегодня. Однако, еще лучше, где мы будем завтра. И из-за того, что она знает, где она будет завтра, потому и не расстраивается сейчас. Да, не надо расстраиваться. Надо просто делать. Любое расстройство заменить работой, действием. Какая еще сфера жизни для вас важна? И ответьте по этим. Сейчас, 3 у нас. Какие ценности присутствовали в вашей жизни? Конечно, это на первом месте Бог всегда. Так. Потому что без Него... Каким образом это, допустим, вы скажете это неверующим людям, да? Что ценность, которая мне помогает в жизни, Бог. В чем? Как? Это общение с Ним, молитва. Как это помогает? Это помогает Его конкретными советами, действиями. Если мне нужно принять решение, я всегда обращаюсь к Нему. Его руководство, Его видение и ведение в моей жизни.
Вот это моя церковь. И Допустим, то, что вы ходите, то, что вы получили такой результат за год, который абсолютно ошеломляющий результат. В чем Бог помочь в этом? ну, в верности. В чем Бог мне помог конкретно? Как Бог помог вам, что вы имеете такой результат, который все понимают, что это невозможный результат. Это нелегко. Как Бог? Причем тут, да, укажите, где Бог помог. То есть это то, что Он ввел вас в этот, Он Да, руководил. совершенно верно. В чем? Где они? Это прежде чем, во-первых, заняться этим бизнесом, я конкретно молилась и спрашивала, его воля или нет. То есть я знаю, что это по его воле. То есть Бог вас ввел в этот бизнес? Да, это 100%. Один пункт. Еще И как Бог. дальше получаю от него откровение. То есть, когда нужно было начинать определенную программу, вот лидерскую, я знаю, что это нужно было делать в то время. И также определенные вещи. Ага. Подсказки. То есть, да, подсказки, они всегда. Нам только нужно обратиться. Бог нам на каждом шагу готов помогать и помогает. Чтобы знать, когда и что нужно делать. Да, совершенно верно. Даже в бизнесе. Везде. Везде, в бизнесе, в семье, думаю, в духовной жизни, ну, в пасторстве 100% тоже. Это здорово. И я думаю, что то, что вы имеете определенные качества, библейские, допустим, как верность, которую вы сказали, трудолюбие или прилежность, может быть, это тоже благодаря тому, что вы читаете Библию, вы знаете принципы Бога. Да, конечно. Это тоже помогает. То, что вы, в принципе, вы применяете в жизнь. Практически применяю. Да. То есть это, я веду честный бизнес. Потому что... это и есть тоже да, Бог. Иногда, когда происходят сделки, например, меня никто не видит, да? Я могу, что хочу, то и делать. Но я знаю, что на меня смотрит Бог, и я знаю, что я сейчас посею, то я пожну через полгода, через 3 месяца, через 10 лет и так далее. Поэтому для меня важен каждый шаг. Я вот стою принципиально на принципах Бога. Я это знаю, я это прошла уже в каких-то мелочах меня Бог провел, слава Богу, в мелочах, чтобы потом в большем это не повторится. И это помогает в бизнесе? Конечно. Каким образом, допустим, честность, принципиальность, истина может помочь в бизнесе? Ну, например, я могу привести конкретный пример в своем бизнесе. Это вот обслуживание клиентов наших. То есть есть у нас, в принципе, продавать со скидкой, без скидки, но это уже если вникать в бизнес. И очень многие клиенты выбирают обслуживание именно, чтобы я как консультант их обслуживала. Хотя они могут брать со скидкой в другом месте, потому что я к ним отношусь внимательно, предоставляю высокий сервис, вовремя привожу продукцию, общаюсь с ними. Получается, что быть честным все-таки выгодно. Конечно, очень выгодно. Но 90% украинцев сегодня скажут, что быть честным в нашем обществе невыгодно. Я думаю, что это приходит уже, и это они поймут. Потому что Бог поднимает новое поколение бизнесменов, верующих. То, что Он открыл уже очень многим. Допустим, даже не верующим. Если ориентироваться по тем фактам, которые вы только что сейчас сказали, получается даже, что и неверующим выгодно быть честным. Конечно. Потому что клиенты будут выбирать тебя, по когда сервису. Они знают, да. что ты честный. 100%. Получается, что выгодно и неверующим быть честным. Конечно. Теперь получается так, если мы сейчас перечислили те ценности, принципы, действия, которые помогли прийти к этому результату, следующий мой совет, надо отметить эти сильные, положительные ценности, действия, поступки, то, что мы уже отметили, и придерживаться к ним, и усовершенствовать и улучшать их в дальнейшем. Усиливайте действия этих принципов в своей жизни. А также можно найти, почему она могла бы быть миллионером сегодня же, в ее возрасте, а почему нет? Потому что не делала свое время вовремя то, что нужно было делать, потому что она не знала Бога в это время. Она не знает, как она не получила это вождение Духа Святого, возможно, и так далее. И получается, она даже, может быть, даже не знала, не получила информацию о Америке, даже не знает. Получается, мы видим тоже минусы. Что мне мешает или мешало раньше стать, кем я сейчас являюсь,
Или я хотел бы являться через 10 лет. Потому что тогда я не знал то, что я сейчас знаю. Значит, тут же писать. Незнание. Значит, есть некие вещи, которые я даже сейчас, в настоящее время, тоже также не знаю, которые могли бы мне сделать более успешным, чем я сейчас нахожусь. Но я сейчас много чего не знаю, особенно в направлении моего самого. Значит, мне надо как можно больше получать информации, расширять мой кругозор, вообще о жизни и так далее. И тогда я смогу прийти к тем вещам, которые сейчас даже я еще не знаю, а которые могут усилить мой успех где-то 10-20 раз. И я не начал вовремя. Я не знал, поэтому я не мог начинать. Значит, я многого не знаю, я буду искать из их. Если я буду открывать себе какие-то новизну, какие-то откровения, какие-то тайны, значит, я не начинал вовремя здесь, поэтому я еще не миллионер. Значит, я должен тут же начинать и оперативно начинать действовать и использовать те тайны, которые Бог будет мне открывать. То есть мы видим параллельно плюсы, которые у меня были, которые бы мне помогли и усиливать их, что минусы, которые чего я не делал, или чего я плохо делал, которые тогда не позволили иметь то, что я бы хотел иметь. И это писать и исключить, и учитывая их, улучшать мою уже завтрашний год, жизнь, который хочу завтра. Правильно, да? Да. Вот, например, меня сейчас интересуют финансы. То есть я знаю, что мое призвание – это быть миллионером. Я хочу. У меня есть срок к скольки годам. Но я понимаю, что не зная законов движения денег, сколько бы денег я ни зарабатывала, я не смогу стать миллионером, потому что мне надо четко понять эти законы. Я сейчас читаю биографии очень многих миллионеров, поднимаю литературу по финансам и просто прошу Бога мудрости. Плюс ко всему этому, естественно, и хочу понять движение денег, как они действуют. Вот, допустим, вы сейчас зарабатываете, может быть, где-то $1000 в месяц, да? Да. Вот, и вы занимаетесь Америкой. Да. Если вы будете заниматься, я, допустим, хочу подтвердить то, что сейчас вы говорите. Если вы будете заниматься Америкой, и даже будете расти такой же скоростью, через 10 лет вы все равно не будете миллионером. Вы знаете почему? Потому что тогда вы будете получать зарплаты, и вы будете тратить их. А чтобы быть миллионером через 10 лет, тогда вам надо сделать то, что вы говорили за биографию, то, что делал основатель Берикей. Она могла стать миллионером не потому, что она делала только косметики, во-первых, первые ее миллионы. Она делала косметику, получала какие-то деньги. Когда она получала еще сотни, меньше $1000, знаете, что она начала делать? Она начала скупать акции и инвестировать ее маленькие прибыли в других сферах экономики, в недвижимости, в акции, это самое, как это называется, stock exchange, stock market, рынок, который продают ценные бумаги и так далее. И благодаря те деньги, которые шли оттуда, она потом эти прибыли запускала сюда очень сильно. И поэтому она быстро заработала деньги и смогла это Америке развить так быстро, что она стала потом уже источником. То есть, вы понимаете, да? Я понимаю. И если вы, поэтому вы и учитесь сейчас от действия денег и законы денег. Если вы обнаружите законы, что, если я только буду делать Америке, я только буду получать зарплату, 2000 опять, 10 тысяч. Потому что если вы будете получать 10 тысяч каждый месяц, без этого второго закона инвестирования, 10 тысяч каждый месяц вы не будете миллионером через даже, не то, что через 10 лет, даже через 50 лет вы не будете миллионером. 10 тысяч зарплаты каждый месяц, потому что вы будете тратить их. 100%. Потребность растет, и расходы растут. Поэтому есть другие законы. Эти 10 тысяч нужно знать закон денег, чтобы знать, что с ними делать, чтобы пока у других потребности растут, чтобы ты, наоборот, обогащался еще. Да. Правильно мы говорим? Да. Я думаю, что это над тем, над чем ты работаешь. 100%. И если ты ходишь на эти занятия, то что-то, особенно старое, я об инвестиции говорил, летом. Да. То есть все четверги проповеди, которые были можно взять их и послушать эти проповеди об этом. И мои книги тоже об этом говорят.
Ну что ж, что бы хотели еще сказать? Правильно? Я правильного человека избрал, я попал по духу. Я бы хотела сказать всем, что не нужно спешить, но нужно бояться опоздать. Потому что, в конце концов, мы живем один раз, Бог нам доверил жизнь. И я считаю, что все достойны и должны просто показать своим примером, что христиане тоже могут жить хорошо, успешно, честно работать. И не только в бизнесе процветать, в семьях, чтобы своей жизнью вы показывали, достойны были апостолы Божьи. Амен. Чтобы, глядя на вас, люди говорили, почему ты такой? Амен. Кто ты Класс. такой? Класс. Я хочу быть такой, как ты. Потому что мне в моей команде говорят, куда ты ходишь? Уже подходят, и уже покаялись много женщин. Класс. Ты всегда веселая, ты всегда оптимистична. Ты действительно посол Бога. И я сам тоже горжусь. Спасибо, пастор. Горжусь тобой. Как зовут еще раз? Татьяна. Татьяна. Спасибо, дорогая. Значит, давайте пойдем к... Я думаю, что все вы можете делать такой более подробный анализ своей жизни. Вот как сейчас Татьяна сделала примерно, да? А давайте мы будем более подробно. Найдите время. Слушайте, если вы не найдете время анализировать свою жизнь и себя, у вас тоже не будет времени заработать на себя. Найдите время заниматься собой. Найдите хотя бы час или 2 часа в неделю, где вы будете только думать, размышлять о своей жизни и как его привести дальше, выше, это самый уровень жизни. Следующее. Значит, сделайте список своих успехов, достижений. И напишите напротив, и напишите, что привело к этому успеху. Допустим, я задумался о себе. И я думаю, я пастор самой большой церкви в Киеве. Да? И может в Европе сейчас. У нас в Киеве 40 церквей. И я начинаю думать, что меня привело к этому состоянию сейчас. И я заметил, во-первых, духовно, что я делал 10 лет тому назад. Я обнаружил, 10 лет тому назад я начал очень усиленно искать Бога. В августе 95 году я принял решение раз в неделю уединиться с Богом. Молиться целую неделю я и Бог. Хотя бы 3 дня поститься и молиться. И я вот это вижу как одно из факторов, которые ответственны за то, что я имею. Второй фактор, если духовно говорить, я видел, что примерно в то же самое время я очень много читал. И что я приобрел от учебы и так далее, оно тоже сейчас мне помогает. Третий, если говорить в человеческом плане, я думаю, я человек в то время, если то, что я имею сегодня, это результат того, что я делал вчера, то я видел, что вчера, особенно в начале года церкви, я был человеком, и до сих пор я такой, но в начале я был, супер тружеником. Я, трудился и очень много работал. Я был трудоголиком, можно сказать. И я вижу, что труд тоже имеет место в том, что я сейчас имею. Что я ответственный за то, что я сейчас имею. И я во многом видел труд, видел любовь к Богу, ревность. А потом, по человеческому плану, я увидел любовь к людям. А потом я смотрю, что я еще сделал. Я развивал людей, я поднимал людей. Я вижу, что вкладывать себе в людях, размножать лидеров, поднимать людей вокруг себя, тоже большой фактор. То есть я могу писать эти все вещи, я понял, если я хочу дальше поддержать такой тонус, такого успеха и движения, мне нужно определить эти все сильные вещи, что я делал. Порой я даже думаю, я опросить моих друзей все, которые помнят. Иногда когда ты что-то делаешь, ты не помнишь. Чтобы они мне сами подсказали, что я делал тогда, что сейчас мне помогает. И один постоянно мой друг Руфус мне сейчас дает такие вещи.
И мои пастора тоже мне говорят, что я часто задаю такие вопросы. И я вижу, если я хочу продолжить, я должен усилить. Значит, если я тогда молился как-то, значит, я должен усилить это. Если я как-то вкладывал в людей, надо усилить это. Если я трудился, значит, надо усилить это, чтобы иметь результат. Значит, если я имею результат здесь, в Украине, а у меня нет результата в Африке или в Америке и так далее, значит, я должен что-то тоже вкладывать туда, чтобы ожидать результат. То есть, в какой сфере хотите. То есть, это то, что я делал положительно, которое я думал, что ответственное. И что я мог лучше еще делать. Допустим, я знал, что я трудился, но я знал, что у меня всегда еще есть резервы. Я знал, что я молился, я знал, что можно еще лучше делать. Я знал, что, то есть, вы подумайте о себе тоже. Вы понимаете, как пример я говорю. Понятно вам то, что мы говорим, нет? Что вас привело? Делайте список именно в том момент, когда вы имели успех. Допустим, я учился всю жизнь в своей школе, когда я учился, да? Учился почти на 2. Вы можете такое поверить сейчас? Не верится, правда? Я еще не сделал свой экзамен, это самое, как называется, IQ, уже, наверное, поздно. Но когда знаю состояние мозга человека, как она, IQ, как это по-русски будет? А? IQ так и будет, да? Вот. IQ, я не делал свой IQ еще. Но если сделать мой IQ сейчас, наверное, кто-то подумает, что если еще не гений, то близко к гении. У меня так голова сейчас работает в этом состоянии. То есть, вы представьте себе, что когда-то я был двоечником, я даже больше скажу вам, до 17 лет был двоечником, не двоечником никогда не был, но можно сказать троечником. Так, что же самое, нет разницы. Но, допустим, до 3 класса, я даже не помню, как я научился считать, или, я даже не помню, не занимался. Просто однажды прозрел, я просто начал читать. Слушай, я понял, что написано. А так все в школе научились читать, а я не научился читать, не получилось все. Мне говорят, читай, а не доходит. В это время я думаю о своих друзьях, где они, куда мне пойти гулять, с кем играться. Короче, не вошло. Но, послушайте сюда внимательно. Этот анализ, который сейчас я вам говорю, так, чтобы сделать, что вас привело к успеху, и чтобы усилить это то, что я сделал, то, как я сейчас есть. В то время никто не мог мне говорить, я не имел возможность такую проповедь слышать. Так? Но я заметил, что однажды есть такой у нас в Африке выпускной экзамен, да? В школе. И перед выпускным экзаменом моя сестра родная, которая меня привела к Богу, она пришла и мне говорит, покайся. Я покаялся, потому что надо сдать экзамен. Она говорит, Бог поможет. И говорит мне, и показывает мне Библию, где написано, что ты будешь главой, а не хвостом. И что ты будешь умнее своих учеников. И я говорю, а потом, учителей, вернее. А потом мои братья, у меня еще 2 брата, мне говорили, Сандей, если ты видишь, что у нас в семье такая история, не хорошая, что если что единственный путь для твоего восхождения, это учиться хорошо. Ты знаешь нашу историю, некому нам помочь. Если ты не сдашь этот экзамен, это намного серьезнее, чем здесь, выпускной. Если ты не сдашь его хорошо, ты не сможешь продолжить в университет или за границу. Но мы тебе даем слово. Если ты сдашь свой экзамен хорошо, мы сделаем все, чтобы тебе помочь поступить в университет и учиться даже за границу. Я говорю, они говорят, а если ты не сдашь, ты сядешь здесь в селе, где 40 человек, и будешь работать на фазенде отца, дедушки, будешь возделывать землю всю свою жизнь. Я смотрю на эти перспективы. Посмотри на эту перспективу и подумай,
второй надо устраивать, надо думать. И я понял, что это экзамен просто любой ценой нельзя. И они мне говорят, если ты не сдашь, в отличие от соседней семьи, вот той семьи, говорит, вот твои друзья, с кем ты гуляешь, вот тут, он не сдаст экзамен, он наследует бизнес отца. Вот тут, не сдаст экзамен, его родители даст ему вторично сдать этот экзамен. А тот переведется в другую школу, его папа там директор. А у тебя что будет? Они говорят, у тебя не будет экзамен, денег повторно сдать экзамен. Я говорю, тогда это вообще более серьезно, чем я думал. И я 3 месяца до экзамена, всего лишь 3 месяца до экзамена, первый раз в своей жизни сел и начал считать по-хорошему, по-серьезному. Я начал по ночам, все угодно, я начал, ну, конечно, я обдурил своих друзей. Я им говорю, я с ними гуляю днем, а потом ночью сижу, и они спят. Они думают, что я тоже сплю. А в это время я считал. Это было первый раз в моей жизни, когда я по-настоящему изучил. И когда экзамен пришел, для моего, потому что я всегда думал, я всегда последним был. А когда экзамен пришел, все, которые всегда были первыми и так далее, вторыми, вдруг я их обошел. Потому что я один раз сел и считал, а они считали все 11 лет считали. И тут один раз обошел. Я кое-что понял. Гений, а я думал, что они все гении. Гении не рождаются, гениями становятся. И я понял, что... И тогда я, уже, конечно, хороший результат. Я выиграл стипендию сюда, учиться. И я понял, если я уже сюда, если в селе я был последним, то через год я уже был лучшим в университете не только в Нигерии. Я уже был в числе 300 студентов, которые отобраны в Нигерии учиться за границей. Я уже был лучшим в 15-тысячном университете, белорусском университете, где люди из 99 стран мира. Вы знаете, что я сделал, что я понял? Если я тогда учился, это был единственный мой позитив. Единственный закон, который я послушался. Какой закон? Что я правильно делал? Усердие. Я приложил усилия. Я занимался. Единственный закон. Занимался один раз. Я понял этот закон. Когда я уже попал в Белорусский государственный университет, я понял, что я не пропаду. Я понял уже ключ к успеху. Буду заниматься, буду прилежным. Если я буду прилежным, больше, чем всех, смогу обогнать всех. И когда я уже пошел туда, в университет, поступил, оказывается, по-русски надо еще учиться. Стал кризис, у меня второй кризис стал. Потому что с русскими надо учиться по-русски. Вообще кризис. И еще иностранцы там были. И первый год нас, иностранцев, загнали в ИНЯС, называется, институт, как там, иностранного языка. И там был подготовительный факультет, где мы изучали русский язык, год. И этот преподаватель говорит, ты никогда не выучишь русский язык. У тебя акцент такой слишком кривой, корявый. Не пойдет, ты никогда не заговоришь по-русски. Он говорит, ты еще и говоришь, что ты верующий. Ты еще Бог молится. Бог тебе не поможет в этом случае. Если ты сдашь экзамен, если ты заговоришь по-русски, говорит, пойду в церковь свечку ставить. Он на английском это мне говорит, что пойду в церковь свечку ставить. Он говорит, все, для тебя крест. Он, поставил крест конкретно на меня. И тут второй фактор пришел в моей жизни. Я уже был верующий в это время, и я понял, что все, действительно у меня нет шанса. Потому что я не занимался, и не помогло. Теперь я уже пришел домой и говорю, Господь, видишь, я занимаюсь, и тут крест поставили. Я говорю, теперь мне нужно, чтобы ты мне помог. И тут я открыл себе силу Бога, плюс усердие, плюс еще одно большое откровение Божьей Бога. И у меня нет шанса. Я понимал, учитель это понимал, все понимали, что у меня не было шанса. Но когда Бог был добавлен в формуле,
Он сделал так, что к концу года я уже стал самым лучшим студентом в классе. Поэтому и написано, что с Богом все возможно. Все возможно верующему. И все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Если вы можете все принципы применять, если не получается, добавьте еще один. Бога добавьте. И я это обнаружил, как вот это 19 лет я это обнаружил, 18 лет я это обнаружил, что когда я занимался, стало получаться. Значит, я не тупой, как я думал, что я родился тупой. Слушайте, никто не рождается тупым. И никто не рождается гением. Отношение к труду все определяет. Это было откровение, которое изменило мою жизнь. То есть, я говорю, что я когда-то был двоечником. И теперь я не похож очень на двоечника. Знаете почему? Из-за вот этого отношения. Считал однажды, начал заниматься и увидел, то есть принцип. Я использую эту формулу, которую я сейчас вам даю. Вы тоже подумайте о своей жизни сейчас. Что вы когда-то удачно сделали? Что вы когда-то где-то попали в десятку? Где вы сдали экзамены хорошо? Чем занимались перед тем? Где вы что-то удачно очень получилось у вас? Чем вы занимались перед тем? Что вас к этому привело? Что вы делали? Это принцип. Это называется принципы. Это называется законы. Какие законы вы послушались? Какие принципы? Выявите этот принцип себе. Выявите его, подчеркните этот принцип и возьми его на вооружение. Оденься этим принципом. Вооружайся этим принципом. Усиль эти принципы и начни применять его. Вот как люди выясняют, какие принципы помогают по жизни. Потому что так жизнь построена на законах, на принципах. Но вот так можно, вот допустим, я через пробу и ошибка, через пробу жизни, это самое, нашел этот принцип усердия и это самое, и трудолюбие, что оно результативное. Я раньше его не знал, но зачем вам через пробу и ошибку? Когда все эти принципы уже есть в Слове Божьем, когда эти все принципы уже есть здесь, просто применяй без ошибок, без жизни, не надо дожить до 60 лет или 70 лет, чтобы все ошибок делать, и все равно не понять эти принципы. Можно их прямо напрямую тут словить и стать кем-то. Что-нибудь понятно нам или нет? Вот почему Бог дал нам слово, чтобы эти принципы напрямую сразу иметь их. Чтобы эти самые, чтобы нам не умереть, хождя по мухам и пустыне. Теперь, если будут свидетельства 2-3 у кого-то, или 2-3, может быть, 4, по поводу этих вещей. Вот вы послушали, что сестра говорила, молодец, как Татьяна свидетельствовала. Может быть, кто-то тоже хотел бы вот так засвидетельствовать свои. Поднимите ваши руки. Вы хотите подтвердить, что мы сейчас говорим. И вы помашите вот так, чтобы было видно. Или ничего, никакие принципы, никого не работало ни у кого в жизни, нет? Все. Да, подойдите, пожалуйста, сюда. Да, пожалуйста, бегом. Может быть, не эти принципы, может быть, другие какие-то. Найдите свои принципы и ценности, которые вам помогают. Есть много чего. Может быть, в следующий раз я продолжу. Есть много еще факторов, которые я хотел продолжить вам сегодня. Но только вот один это получилось. Но послушайте, очень важно. Не расходитесь еще даже не 9, не спешите. Здравствуйте, церковь. Я когда-то жила в городе Фастове, и когда мне было 4 года, я очень хотела танцевать. И когда я пришла на танцы, мне говорили, ты так танцуешь. Меня ставили вообще всегда назад, в последний ряд. Но мне это очень нравилось. И я начала заниматься. И вот 3 года я ходила на все группы, которые были маленькие, средние, старшие. И учительница, заметила во мне это. И она как бы пускала меня на все группы. И через 5 лет я вообще стала солисткой всего ансамбля. И я танцевала лучше всех. Слава Иисусу! Спасибо, Иисус! Это тот же принцип усердия и трудолюбия. Но не обязательно только этот принцип надо говорить.
Вы говорите другие принципы тоже, которые какие-то вы заметили в жизни, которые помогают вам. Спасибо, дорогая. Классный пример. Здравствуйте, церковь. Я хотел сказать, что когда я поступил в университет, я сразу начал прогуливать пары, употреблять наркотики. Короче говоря, меня... Молодец. То есть это отрицательный, как бы, пример, что мы делали, которые привели, ну, нехорошие были, и как потом это все. Меня выгнали на 5-м курсе, но я восстановился и закончил. А потом я понял, что если я буду хотя бы вот с 9 утра до часу дня работать, то потом у меня будет свободное время. И усердно работать в это время. Потому что раньше я просто все время гулял полностью. И сейчас я вот уже заканчиваю диссертацию по математике, и я могу служить в церкви. И... Только в основном 9 утра, работая до часу. И это достаточно, чтобы по математике. То есть усердно работать с утра, достаточно. И целый день свободно будет. Вы знаете почему? Потому что, чтобы быть успешным в жизни, так легко. Потому что в основном мало усердный. В основном люди все средние. Чтобы быть отличительным в любой сфере жизни, легко. Потому что мало кто прилагает максимум усилий. Да, еще я так уже почти выучил английский язык. Хочу вас пригласить всех на школу английского языка. Дэвид там ведет ее, и у нас есть сзади столик. Подходите и регистрируйтесь. Спасибо, дорогой. Здравствуйте, церковь. Я хотела бы тоже засвидетельствовать о принципе трудолюбия. То, что вот по себе с самых ранних, с первых классов я не могла выйти на улицу играть, пока я не выучу уроки. У меня младший брат, и он только приходил со школы, он сразу бросал портфель и бежал играть. А я не могла. То есть насколько этот принцип был. И тоже каждый год я училась и была очень трудолюбива. Вот я даже не знаю почему, вот я вот именно учила. То, что я не понимала, я его грызла просто. Мне даже преподаватели говорили, что ты не олимпиадный ребенок, но ты грызешь все. И получилось так, что когда я уже подходила к 11 классу, оказывается, я смотрю, и получилось, что я шла на золотую медаль. И я это поняла только к концу уже моей учебы, что у меня все 5, значит, будет золотая медаль. Даже несознательно. Это, были такие тоже моменты, когда, говорили, что у тебя не получится, ты, увидишь, у тебя не получается. Но что-то вот я шла именно как бык такой вперед. И получилось, что когда я закончила уже школу с золотой медалью, тоже нужно было куда-то поступать. И все мои друзья не поступали. Или в Симферополь, я из города Саки, с Крыма, из близких городов поступали. Кто-то там на заочное, кто-то говорит, я не поступлю. А я говорю, а если я, так старалась, я столько ночей не спала, значит, мне надо поступать, что-то большое брать, еще больше. И поэтому вот я приехала в Киев, хотя тоже многие говорили, что, это космос для тебя. То есть, слава Божья. Класс. То есть, тут мы видим еще один принцип, кроме трудолюбия, что когда все идут ближе где-то, которые возле их рук, да, которые, близко к ним, она мысли пришла, принцип тоже, что нет ограничений в жизни, кроме ограничений ума. Она говорит, если я так занимаюсь, значит, я должна брать что-то больше. Значит, хотя по моему месторасположению, по моему воспитанию, может быть, по тому происхождению моего, не присуждено быть только здесь, ограничено вот здесь, судьбой моя, стоп, здесь, крыш. Судьба, все вокруг меня говорят, что тебе даже нет пути. Но мысль пришла к ней, говорит, что нет, а я могу, значит, я могу дальше идти. Она по вере, таким образом, сняла ограничения себя, и поступила в Киев. И так и поступила, правильно? Да, я поступила тоже по собеседованию без сдачи экзаменов, так как у меня была золотая медаль. И, так вот, слава Богу. Поэтому, я это поняла, что вот нужно именно так. И теперь надо дальше использовать этот принцип. Я думаю, что ты уже это поняла. И это говорит о том, что все остальные говорят, что невозможно, то, к чему нельзя прийти, и то, что для тебя даже по-естественному, если смотреть, нереально вообще. Значит, если ты смогла это делать по этому принципу, что нет ограничений для меня, все возможно. Значит, ты также сможешь помыслить, что, допустим, ты сможешь стать миллионером, допустим, ты сможешь стать мэром города, допустим, ты сможешь стать дипломатом, допустим, ты сможешь стать послом, ты можешь что угодно, ты сможешь стать президентом, ты сможешь стать премьером,
То есть все то, что для тебя космос, тогда, когда ты хотела из своего города, говорили, что это тебя космос. Теперь думай дальше в этом измерении космоса. Да, также еще хотела добавить, что никогда не нужно сравнивать себя с другими, потому что когда я сдавала вступительные собеседования, я думала, что я самая глупая. Думала, я приехала с далеких тут, наверное, все такие умные приехали, такие все образованные, а потом оказалось, что я даже больше знаю тех ребят, которые поступали, они еще у меня консультировались. То есть это настолько никогда не смотрите на людей, а смотрите именно на Бога. Слава Богу, да. А то, что я сказал, чтобы ты действовала по принципу космоса. А то, что я сказал сейчас, ты слышала, чтобы ты продолжала действовать по принципу космоса, говоря, что это твой космос был. И я говорю, что это есть подсказка для тебя, чтобы ты подчеркнула это, чтобы ты продолжала действовать по принципам космоса. Ты поняла, что я имею в виду? Да, я поняла. Потому что я учусь сейчас в Киевском международном университете, и, это слава Божья только, это, вся слава Ему. И в дальнейшем какие мечты? Я учусь на специальности международное право, я изучаю испанский и английский языки, и тоже я мечтаю, планирую именно работать в политике, в сфере дипломатии, то есть это мне очень интересно. Короче, есть мечты на месте. Да. И чтобы самое главное, они не были маленькими, чтобы они были космическими. Я хочу засвидетельствовать о таланте. Значит, вот я такой человек, я всегда ищу возможности. Знаете, мне двери закрываются, я иду дальше. Двери закрываются, иду дальше. И вот я обнаружил в себе некоторый талант, который я начал копать как бы. Видите, заметьте, что он говорит. Это еще одна, вот в его случае, это один из принципов. Пастор знает меня. Стучите, да, и откроется вам. Это есть принцип. И Библия говорит, что чтобы достигать чему-то в жизни, надо не сдаваться никогда. Одна закрывается дверь, иди в следующую. Аминь, да. Да, я не останавливал. Меня выгнали, за моей гиперактивности. Пастор молился, чтобы я теперь на следующие 2 партии соединяю. То есть я не остановлюсь на этом, я не остановлюсь, потому что у меня многие люди остановились там. Твоя гиперактивность мешает тебе, а я не останавливаюсь. Я чувствую себе постоянно это состояние, надо искать. И знаете... да, я бывший спортсмен, то есть, для меня понятие вот где-то в детстве стерлось, как это остановиться, значит, ты проиграешь. И вот это вот состояние, оно толкает вперед. Просто нет возможности уже остановиться, просто сзади куда идти? Сзади уже я прошел, надо идти вперед. И вот этот вот талант, который есть в каждом из нас, его надо обнаружить. Я считаю, что он и так выпирает из каждого человека, просто мы, может, не так и развивать, и он тогда дает возможность проявить себя, и люди видят, что вот есть талант, и приходят и говорят, что пойдем туда-то и туда-то, этот твой талант, он будет решать эти проблемы. Спасибо большое. Нет ограничений в жизни. Господь, именем Иисуса, утверди решение твоего народа. Утверди плодом, утверди результативностью. Господь, дай, Господь, прорыв, дай победу. Дай, Господь, такие новые движения вперед, прорывы в этом году, чтобы ничто и никто не могло остановить нас. Во имя Иисуса Христа я утверждаю, что твой прорыв пришел во имя Иисуса. Я провозглашаю, что никто и ничто не удержит тебя от прорыва твоей жизни. И 2006 год будет годом прорывом для тебя и для всего, чего ты начнешь, к чему ты прикоснешься. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: будьте благословенны.